Самых важных сейчас критериев – это скорость получения. Знаем, что ряд стран предъявляет к стартапам слишком сложные требования, некоторые наоборот. Поэтому данный процесс у вас займет 4-6 месяца. Сегодня Испания – это один из самых быстрых способов получения стартап-биз для команд стартапов. Всем добрый день, это Константин, и сегодня мы разберем тему топ-5 ВНЖ Европейского Союза и Европы для стартап-команд. Итак, давайте начнем наше видео. Прежде всего определим критерии, по которым мы будем сравнивать различные страны. В первую очередь, мне кажется, один из самых важных сейчас критериев – это скорость получения. Мы видим, что время затягивается, многие программы становятся все дольше и дольше, поэтому скорость, как и всегда для стартапов, не только в процессе релокации, является одним из ключевых критериев. Мы это знаем не понаслышке из общения с нашими клиентами. Вторая вещь – это вероятность одобрения, то есть то, насколько велик шанс того, что вас одобрят, насколько велик шанс провала, какая вообще статистика есть по одобрениям, по провалам. Ну и, собственно, некий такой сводный показатель, который поможет нам оценить, насколько это простое или сложное направление. Ну и последнее – это пакет документов и требования. Мы знаем, что ряд стран предъявляет к стартапам слишком сложные требования, некоторые, наоборот, достаточно расслабленные и достаточно простые в получении, в подаче и так далее, поэтому это тоже будет одним из критериев для нашего сравнения сегодня. Итак, давайте перейдем к рейтингу. На первое место мы поставили Испанию, поставили не просто так. Сегодня Испания – это один из самых быстрых способов получения стартап-биз для команд стартапов. Процесс занимает всего 2-3 месяца. Совсем недавно мы писали на Telegram нашем канале, мы получили одобрение за месяц с небольшим. Чиновники выходят из спячки, становятся все быстрее и в целом очень позитивно относятся к проектам из России и стран СНГ. Шансы, по нашему мнению, высокие при условии, что вы правильно пишете бизнес-план. Здесь нужно понимать, что Испания – это страна, где проекты отбирают чиновники, не фасилитаторы, как, например, во Франции. Поэтому бизнес-план нужно писать по особенным правилам, так, чтобы они соответствовали условно тому, что хотят увидеть чиновники в вашем проекте. У этого направления есть только один минус, то, что подача в Испанию происходит изнутри страны, туда нужно лететь, для этого нужно иметь туристическую визу. Вот, собственно, основной такой подводный камень, который может вас здесь остановить. Но, несмотря на это, абсолютно точно первое место уходит сегодня к Испании. На втором месте у нас Франция. Франция – прекрасная экосистема для стартапов. Они очень любят различные стартапы, инновационные проекты и в большом количестве их зазывают. Сейчас Франция стала чуть-чуть подлиннее, но и этот процесс, в принципе, обоснованно длиннее, потому что включает большее количество этапов. Помимо чиновников, вам также нужно понравиться и законнектиться с определенным фасилитатором. Поэтому данный процесс у вас займет 4-6 месяца. Требования к стартапам и к упаковке этих стартапов во Франции высокие. Мы знаем, что министерство в последнее время часто присылает отказы по причине отсутствия в проектах инноваций, поэтому очень важно хорошо продумывать проект и сильно упаковывать проект на всех стадиях. На стадии работы с фасилитаторами, на стадии подачи в министерство и так далее. Поэтому требования к пакету документов будут высокие. Ну и последний, конечно же, подводный камень, который есть во Франции, но, к счастью или к сожалению, это не только французская особенность, это особенность практически всех стран, это то, что вам предстоит поиск фасилитатора. Фасилитатор зачастую платный, благо во Франции это не такие большие суммы, тут вы сможете обойтись 2-3 тысячами евро, взамен получить какой-нибудь офис, поддержку, программу акселерации, которые зачастую могут быть даже полезны вашему стартапу. На третьем месте у нас идет Англия. Англия еще более долгий срок представляет, это 6-8 месяцев для стартапов. Про Global Talent мы в этом видео говорить не будем. Global Talent намного быстрее в Англии проходит и намного проще, кстати. Тем не менее, наша тема стартапа сегодня. Вот обсуждаем Англию с точки зрения развития для стартапов. Несмотря на срок,
хорошая прозрачная процедура, есть достаточное количество endorsement bodies, которые должны одобрить ваш проект, это аналог фасилитатора во Франции. Ну и, конечно, требования также высокие, но здесь уже, наверное, стоит перестать смотреть на этот пункт как минус, это скорее некое обязательное требование, которое будет характерно для практически всех и последующих, в том числе, стран в этом списке, потому что, к сожалению или к счастью, сейчас к проектам, к их сути, к их инновациям, к их технологиям достаточно большое внимание. Это является ключевым критерием при прохождении или отказе проекта. На 4-м месте у нас расположились Нидерланды. Мы отдельно запишем видео про Нидерланды, потому что мы лично очень любим Нидерланды как экосистему. Это отличная экосистема для стартапов, там есть много возможностей, грантов, способов привлечь инвестиции, прекрасное деление на кластеры внутри Нидерландов. Тем не менее, 4-е место, требования достаточно высокие, фасилитатор искать не так просто, как, например, во Франции, их там просто меньше физически. Работают они чуть более вдумчиво, они намного больше помогают стартапам, нежели французские фасилитаторы. Для кого-то это будет плюсом, но, опять же, влияет на сроки, влияет на сложность отбора и прохождения, но абсолютно, тем не менее, реально 4-е место это достаточно неплохо. Ну и на 5-е место мы решили никого не ставить, мы расположили сюда все остальные страны, которые в том числе выдают какие-то стартап-визы для предпринимателей. Это Португалия, Кипр, Финляндия, Ирландия, Дания, Австрия, Швейцария и все остальные. В чем здесь проблема? Проблема в сроках. Прежде всего, сроки достаточно в этих странах большие. Связано это не только с большим потоком людей, хотя в Португалии сейчас, наверное, это основная причина, почему такие большие задержки. Тем не менее, для таких стран, как, например, Ирландия, Австрия, Дания и так далее, сам процесс не настолько обкатан. То есть, условно, в год выдается там не более сотни, зачастую там какие-то десятки этих разрешений, поэтому есть определенная неопределенность как внутри страны, чиновники зачастую не знают, что им делать, ну и, собственно, все эти процессы протекают в разы медленнее, чем в тех странах, где этот процесс выстроен на поток. Вот. Высокая бюрократия, как мы написали на слайде, то есть куча бумажек, справок и всех остальных документов, ну и, конечно, высокий шанс отказа, да, особенно в случае с Северной Европы. С Северной Европой там действительно шансы отказа достаточно высоки. Давайте теперь разберем, как получить консультацию. Мы с радостью поделимся больше информации, проанализируем конкретно под ваш кейс. Перед тем, как все-таки перейти к озвучиванию наших консультаций, скажу одну очень важную мысль. Сейчас нужно понимать, что простого варианта нет. К нам очень часто приходят стартапы, они ищут какой-то простой, понятный и, самое главное, идеальный вариант, который подходит именно под них. Вот, на наш взгляд, это такая некая иллюзия, от которой нужно отказываться, потому что сам процесс сам по себе непростой. Просто не будет, это нужно признать, это нужно понять. Подобрать идеальную страну с идеальными условиями – это скорее некая фикция, чем реальность. Абсолютно точно нужно смотреть, нужно определять под ваши интересы. Например, хотите вы привлечь инвестиции, тогда точно не стоит ехать, например, в Португалию. Там венчурного рынка просто нет. Или хотите вы, например, налоги небольшие, тогда, может быть, Португалия – это ваш вариант. Вот. И стоимость жизни. Да, там куча критериев, нужно очень аккуратно по ним сравнивать, но абсолютно точно не рекомендуем искать какой-то идеальный вариант. Теперь перейдем к консультациям. Да, консультация – это очень полезный инструмент, на котором мы можем под ваш кейс посмотреть с призмы вашего кейса, вашей ситуации, вашего проекта и ваших запросов и понять, что действительно лучше. Каким образом получить консультацию? Очень важно понимать, что нужно сделать, в том числе с вашей стороны, чтобы консультация прошла успешно. В первую очередь напишите нам на наши мессенджеры, WhatsApp или Telegram. Наши менеджеры помогут назначить эту консультацию. Обязательно подготовьте свои вопросы. Это очень важная часть. Мы всех клиентов просим эти вопросы готовить, потому что это экономия как времени вашего, так и времени нашего и огромный плюс к эффективности разговора, потому что просто так поговорить по душам мы все, конечно, тоже любим, но это не принесет той пользы, которую вы хотите получить. Обязательно присылайте описание своего проекта и CV, это помогает нашим аналитикам, нашим менеджерам четче понимать ваш запрос
давать какие-то более таргетные, кастомные рекомендации. Плюс мы зачастую показываем проекты клиентов экспертам, которые тоже дают свою оценку. Это поможет вам очень сильно повысить просто качество нашей консультации с нашей стороны. Ну и, конечно, изучайте условия нашей работы, договор. Все эти документы выложены на сайте. Это сильно ускорит нашу работу в будущем и не будет держать на этапе согласования каких-то этапов работ. Как я и сказал, пишите контакты на слайде, очень будем ждать ваши запросы. Подписывайтесь на наш телеграм-канал. Всем пока.